Ежегодно сотрудники Госстандарта Республики проводят рейдовые мероприятия на местах выездной торговли, объектах общепита и выставки гастрономических изделий, в частности сыров. В эти дни инспекция проходит на территории Рицинского заповедника. Прилавки объектов общепита и алкогольного производства на территории Рицинского заповедника изобилуют ассортиментом товаров: сыры, специи, вино, аджика, даже чипсы собственного производства и многое другое. Гости пробуют, приобретают местную продукцию. Но насколько все соответствует качеству, оценивает Госстандарт Республики вместе со специалистами потребительского надзора и инспекторами из разных сфер. Процесс приготовления, техническая безопасность, сертификация, в общем, полный контроль качества – это главная задача государственного стандарта. Впервые в этом году рейдовые мероприятия возглавляет руководитель Нарсоу Сангулия. Сначала специалисты посетили сыроварню и винный двор на 3-м километре Рицинского ущелья. Ты уже здесь должен маркировать и обозначить название вин, возраст и так далее, что белое, красное и так далее, сухое, полусухое. То есть, когда человек, потребитель подходит, он уже должен понимать. Но ему предоставляют эту информацию все. Нет, все равно наглядно должно быть. Сыр глубокого копчения. Данный сыр коптится месяц-полтора, доводится до такого темного состояния. Чем темнее, тем лучше. А разновидность какая у вас? Здесь только глубокое копчение, козьей коровье молоко. Холодное копчение. Здесь уже мясо, свиная шейка, колбаса. Проведен отбор проб. Результаты станут известны в ближайшее время. У инспекторов есть замечания. Продукция алкогольная реализуется на данном объекте часть бутилированная, часть на розлив. Мы провели отбор проб. Пока на сегодняшний момент сертификаты на данную продукцию нам не предоставили. Попозже обещали предоставить. Мы провели отбор проб, в лаборатории пройдут анализы. По итогам уже будем принимать меры по реализации данной продукции. Если говорить о сыроварне, есть нарушение правил торговли. Что я подразумеваю под это? Правила торговли именно госстандарта, которые мы предусматриваем. Нет маркировки, нет никакой информации. При органолептических показателях, которые они информируют посетителей, есть кое-какие нарушения. Хотела бы акцент поставить на то, что нарушение технологии приготовления вот именно сыроварни есть, и нарушение технологии приготовления именно копченых изделий. Газовый баллон расположен рядом с печкой под столом, что очень опасно в процессе эксплуатации. Он должен быть вынесен наружу и в отдельном шкафу проветриваемом металлическом, который закрывается, чтобы доступа не было посторонним лицам. И нарушения выявлены по электрической части. Тех условия есть от Черноморэнерго, счетчики учета тоже есть, но нет разрешения от Департамента энергетического надзора на подключение. И должен быть составлен акт подключения данного предприятия. Далее контроль качества прошел объект Хабская долина на 3-м километре Рицинского ущелья. Здесь также предлагают покупателям разные виды сыров, алкогольную продукцию, аджику и даже чипсы собственного производства. Вот эта сыроварня, у них больший ассортимент продукции. Хочу сказать, что все равно нарушение правил торговли здесь есть. Обязательно нужен прайс-лист с ценой каждой продукции и наименование. Опять-таки те же самые ошибки, маркировка. Чтобы лишний раз нет информации, дополнительной информации для посетителей. Предприниматель предоставил нам сертификаты на продукцию, выданные госстандартом. Вот мы видим, в отличие от других погребов, у него наименование товара указано, ценники
стоят за литр или за 1,5 литра стоимость. Он предоставил нам сертификат, но мы все равно проводим отбор проб. Далее сотрудники госстандарта посетили Медовый двор. Здесь также были взяты пробы, чтобы проверить продукцию на качество. Раз. И маленький, да? Все. Произведен отбор проб для лабораторных исследований. Госстандарт стоит на страже имиджа страны. Он заботится о том, чтобы производители поддерживают в первую очередь и пытается своими установками сделать так, чтобы производители производили качественную продукцию. И наши проверки направлены на это. Мы больше подсказываем, помогаем им сделать, потому что люди, которые покупают продукцию в Абхазии, должны быть уверены, что это качественный продукт. Совсем недавно на территории Рицинского заповедника открылся еще один объект – ресторана «Диас». По результатам проверки здесь все соответствует качеству: пищеблок, алкогольная продукция, есть винная карта. В ресторане работают квалифицированные повара, очень грамотно составлено меню с учетом выхода блюд, с учетом ценовой политики. Ассортимент не маленький. Единственное, что они на стадии разработки еще и фирменного блюда для ресторана. В пищеблоке разделение зон для горячих блюд, для холодных блюд, для мучных кондитерских изделий. Заинтересовала нас именно ассортимент алкогольных напитков, где предусмотрена даже винная карта, в котором указаны именно производители вин, которые они реализовывают, их качество. Также инспекторы госстандарта взяли пробу алкогольной продукции у продавцов в районе Голубого озера. В завершении инспекции на территории Рицинского заповедника руководитель госстандарта Нарсоп Сангулия подвел итоги проверки. Главных проблем на сегодняшний день это связано с качеством производимой продукции. В данном случае это алкогольные напитки, джемы, компоты и соусы. Для улучшения качества продукта, местного продукта мы настоятельно обычно рекомендуем производителям обращаться в отдел сертификации госстандарта для должной консультации, для получения технической документации от технологов. Основная задача госстандарта – это государственный контроль в сфере качества и защита прав потребителей, подчеркивает руководитель Нарсоп Сангулия. Инспекционные проверки проводятся по всем городам и районам Республики Абхазия. Хочу отметить положительные тенденции. К сожалению, мы не всегда можем охватить физически за год все объекты на территории Абхазии. И, к сожалению, этим пользуются недобросовестные наши предприниматели. У нас туристическая страна, нам приезжает много туристов. Мы не можем предлагать некачественные товары. Рейдовые мероприятия на объектах общественного питания, производства алкогольной продукции, выставки гастрономических изделий на объектах отдыха по стране продолжаются. Гугут Савардания, Ахрамичба, Абхазское телевидение.